Такая палаточка у меня будет. Вот здесь, да? Нету колышков. Ну, сейчас пойдем делать. И вот осиновые колья получились. Хоть иди вампиров ищи. Короче, блин, как только я колышки сделал, нашли сети. Что, ребята, лежу в палатке, сейчас буду вот эти палки ставить. Что ты там делаешь? Быстрее. Ну, поставил палку. Сейчас вторую притащат. Ну, вот это нехорошо. Рисуночек бомба. Буду спать спокойно.